Всем привет, дорогие друзья, с вами как всегда Инвиз. В этом видосе я буду пробовать играть без гироскопа. Меня очень много людей просило, прям вот очень много людей просило, вот чтобы я настроил чувствительность без гироскопа. Соответственно, я в этом видосе буду пробовать настраивать чувствительность без гироскопа. Что из этого выйдет, мы с вами сейчас узнаем. Но прежде чем мы пойдем настраивать чувствительность, я хочу вас попросить перейти в мой телеграм-канал. Ссылочка на него есть в описании, в комментариях, в закрепленном комментарии. Вот. Сейчас просто непонятная ситуация с ютубом. Заблокируют его, не заблокируют, я не знаю. Вот, но чтобы не произошло неприятных моментов, я не хотел бы терять свою аудиторию, поэтому было бы классно с вами держать связь в моем телеграм-канале. Поэтому залетайте в мой ТГ, вот. Буду вас всех там ждать. Ну, а мы погнали настраивать чувствительность. Кстати, ребят, чуть не забыл сказать. Не забывайте, пожалуйста, подписываться на мой канал и ставить палец вверх. Сейчас для меня это очень большая поддержка, и только этим вы меня мотивируете снимать контент дальше. Что в первую очередь мне интересно, это попробовать зажать с гироскопом, потом отключить гироскоп и зажать с этой же чувствительностью, но без гироскопа. Что из этого выйдет, давайте посмотрим. Я сейчас таки обвес НМ-ку надел. Взял четверку и со своей чувствительностью пробую зажать вот с этой позиции в мишень, которая находится в 100 метрах от меня. Получилось хреново, но не суть. Теперь я попробую отключить гироскоп. Для этого я зайду в продвинутое управление и закрою его. Вот так вот. Ох, как непривычно, ё-моё. С этой же позиции пробуем зажать в эту же мишень. Ну, как бы все понятно. Сейчас попробую прям сильнее пальчик тянуть вниз. Ну, очень непривычно. Давайте попробуем настроить чувствительность. Я ее сейчас сброшу до средних. Наверное, давайте, знаете что, поставим высокие. Вот так вот. Попробуем на высоких. Ну, в принципе, неплохо получается. Так, точность, конечно, хромает. Прям очень сильно точность хромает. Сильно мне не нравится чувствительность от третьего лица. Я ее поменьше сделаю, поставлю 70. От первого лица тоже поставлю побольше чуть. Так, относительно третьего лица. Коллиматорный оставим, все оставим. Тут, в принципе, при зажиме я, наверное, тоже опущу чуть-чуть. Ну как чуть-чуть. Поставим вот так, 75. А тут поставим 80, 80, 80, ну 85, к примеру. Так, вот уже, в принципе, так бегать комфортно. Что по прицелам? Давайте попробуем стройки зажать. Ну, намного сложнее стало контролировать горизонтальную отдачу. Но на удивление, я думал, спрей будет намного хуже. Что бы я тут сделал? Давайте возьмем. Добавим к тройке, наверное, 2%, 29%. Посмотрим, что получится. Пока что непонятно. Кстати, у меня идея. Давайте, знаете, что сделаем? Тут сделаем 20, 21. А вот тут поставим 26. Посмотрим. Наводиться будет намного легче сейчас. В принципе, давайте попробуем. Ну вот, уже намного лучше. Я думаю, что это еще из-за напальчников, так как напальчники скользят не ровно вниз, а они чуть-чуть как бы по диагонали скользят. Плюс сцепление с экраном меньше. Из-за этого, скорее всего, вот и чуть-чуть теряется, конечно, у нас спрей без гироскопа.
Но я думаю, если привыкну к напальчнику, привыкну к спрею, то спрей будет хороший. Теперь попробуем с 4, что у нас получится. Так, зайдем в чувствительность, поставим 15, а в зажиме поставим 19. Попробуем, что выйдет. Ну, спрей у нас более плотный стал, это хорошо. Давайте я сейчас попробую зажать прямо в мишеньку, чтобы никуда у меня прицел не уходил. Я старался. Давайте попробуем тут опустить до 18. Слишком сильно колбасит прицел. Попробовать можно даже еще меньше. Во, спрей в точку. Удивительно. Тут у нас 15 стоит, тут у нас стоит 17. В принципе, нормально. Пробуем еще раз. Но мне кажется, это идеальный спрей, с учетом того, что я не разминаюсь, в принципе. Я вот сейчас просто зашел, отключил гироскоп и настроил чувствительность. Для такого расклада событий я считаю то, что, ну, спрей, в принципе, он хороший. Что насчет точки, кстати, давайте посмотрим. С точки попробуем зажать. Ну, что бы я тут сделал? Я бы зашел в чувствительность. Тут поставил бы где-то 52, а тут бы поставил где-то 57. Попробуем. Я поставил бы еще меньше. Поставил бы, наверное, 53, а тут бы поставил, ну, 48. Ну, уже получше. Нужно чуть-чуть потренироваться. Я все равно машинально довожу телефоном, то есть телефон двигаю, но нужно просто от этой привычки отвыкнуть, и все будет окей. Я еще не знаю, что у меня будет от бедра в плане стрельбы. Мне кажется, ее нужно тоже потренировать. Очень прям непривычно. Что бы я сделал от бедра? От бедра бы я поставил тут где-нибудь что-нибудь 60, а тут бы я поставил 70. Реально пытаюсь просто машинально довести телефоном, но не получается. Ну, просто нужно потренироваться. И думаю, что все будет окей. Предлагаю сейчас полчаса потренироваться. Где-то приблизительно полчаса, может чуть меньше, чуть больше. И я пойду в ТДМ-ку с этой чувствительностью, попробую сыграть. Посмотрим, что из этого выйдет. Для вас это буквально мгновение, для меня это 30 минут. Кстати, такой момент. Если все-таки бы я играл без напальчников и с какого-нибудь андроида, где чувствительность более-менее отзывчивая, резкая, то, мне кажется, именно играть без гироскопа на андроиде было бы намного комфортнее, чем на айфоне, потому что на айфоне экран менее чувствителен именно к касаниям, поэтому нужно этот момент учитывать. И, кстати, еще не нужно забывать про момент, то что в мобильном PUBG есть акселерация, ее никак не выключить. И если добавлять к этому всему чувствительность экрана на айфоне и акселерацию, то получается очень неприятная картина. Очень сложно привыкнуть к этой акселерации. Вот. На андроиде привыкнуть к ней проще. Но все-таки в PUBG New State там можно отключить эту акселерацию, если не ошибаюсь. И там было бы все еще намного быстрее, лучше и приятней.
В общем, за 25 минут я, в принципе, частично привык к чувствительности к этой. То есть я могу какие-то такие уже движения совершать, также зажимать. Давайте посмотрим, как я начал зажимать. Допустим, давайте вот я с берилом тоже тренировался. Давайте стройки с берила, сидя, попробуем зажать. Трясет, конечно, сильно, но в принципе результат неплохой. Вот это даже получше был. Давайте с четверки попробуем зажать. Как-то так. Опять М-ку. Ну, в принципе, я думаю, что результат неплохой. Нужно его проверить, закрепить в ТДМ-ке, а там, может быть, еще и в матч сходим. Итак, какой я здесь могу сделать итог? Если вы всегда играли с гироскопом и хотите попробовать без, попробуйте, потому что это очень классная вещь. Вы тренируете АИМ, у вас улучшается стрельба, я прям это очень сильно заметил на себе. Вот взять матчи, которые я сыграл, у меня улучшился залет как будто от бедра, у меня улучшился залет с прицелов. Я не знаю, как это работает, но просто попробуйте. Я так могу предположить, если добавить обратно гироскоп, только во много раз меньше, чем он был у меня до этого, то играть я буду явно лучше. У меня будет лучше залетать от бедра, у меня будет лучше зажим на расстоянии дальние. Вот. То есть итог такой. Если вы играли без гироскопа, я вам советую все-таки, если у вас есть возможность, начать играть с гироскопом, хотя бы чуть-чуть его добавить, потому что точности гироскоп точно добавляет. Точность — это вот самое главное в PUBG, и именно гироскоп вам может добавить эту точность. Если вы играли с гироскопом, то я вам рекомендую его полностью отключить, поиграть день, 2, 3. Я уверен, что если я буду играть без гироскопа сутки, 2, 3, то рано или поздно я достигну такого этапа, что я буду прям очень хорошо играть, без гироскопа. Но если я потом добавлю гироскоп, и чуть-чуть я его добавлю,
то игра у меня будет просто на восхитительном уровне. Я вам просто вот об этом на 100% заявляю, потому что все-таки мы привыкли играть с гироскопом, мы привыкли ставить очень большой гироскоп, чувствительность именно на гироскоп. Вот. Но мы забываем о стабильности. О стабильности зажима, о стабильности залета. Сегодня мы не выспались, завтра мы выспались. И вот эта тряска вашего телефона в руках, ну, она ни о чем хорошем не говорит. И сегодня у вас может хорошо залетать, завтра у вас может плохо залетать. И я могу предположить то, что тут все-таки как бы роляет именно большая чувствительность гироскопа. Я почувствовал то, что я без гироскопа стал играть намного стабильнее. И это с учетом того, что я до этого играл с гироскопом. Да, у меня ухудшилась точность, я стал хуже зажимать, я стал хуже стрелять. Но блин, зато я стабильно начал попадать, я стабильно начал стрелять хорошо от бедра. И я уверен, если я поиграю, как я сказал ранее, сутки, двое, трое, то есть я буду как бы играть без гироскопа определенное количество времени, например, неделю, то я уверен, то, что мой уровень игры, без гироскопа именно, он дорастет до такого уровня, то что я буду играть восхитительно. Но все равно без гироскопа чуть-чуть теряется точность. Мы не сможем зажимать точно по машинам, которые будут быстро очень ехать перед нами. Мы не сможем осуществлять какие-то флики точные, потому что тут все упирается конкретно в акселерацию в PUBG. У нас в PUBG в мобильном есть акселерация. То есть мы можем провести пальцем по экрану одинаковое расстояние, но с разной скоростью, и мы увидим разброс в чувствительности. Если мы проведем пальцем по экрану медленно, то чувствительность будет маленькая. Если быстро, то чувствительность будет большая. Это и есть акселерация, к ней привыкнуть очень сложно, практически невозможно, с учетом того, что еще у меня iPhone, у которого не очень точная чувствительность. Все-таки гироскоп, он должен быть, но не такая чувствительность, которая вот у меня была. Я уверен, то, что я поиграю еще 3-4 дня без гироскопа, и потом я просто его чуть-чуть добавлю для фликов каких-то, для каких-то более точных, там, например, спреев, для каких-то, например, тапов. Я уверен, то, что гироскоп мне с этим поможет. Какой вообще итог к названию видео? Можно ли все-таки играть в PUBG Mobile без гироскопа или нельзя? Я скажу так, что в PUBG Mobile можно играть и без гироскопа, и с гироскопом. Можно играть одинаково хорошо, но я уже сказал ранее, если вы играли без гироскопа, попробуйте его включить и добавить небольшое количество чувствительности. А если вы играли с гироскопом, попробуйте его выключить, попробуйте привыкнуть играть без гироскопа, вы почувствуете прирост в своей игре, вы почувствуете стабильность, и лишь потом до вас дойдет то, что вам нужен гироскоп, все-таки он нужен, но не в таком объеме, как он нужен был до этого всего. Вот такое получилось интересное видео. Не забывайте ставить лайк и подписываться на мой канал. Мне будет очень приятно получить от вас поддержку, потому что сейчас монетизации нет, и я могу надеяться лишь на ваши лайки, на ваши комментарии с подписками на мой канал. Ну а с вами был Инвиз. Всем спасибо за просмотр этого прекрасного видео. Всем пока-пока. До следующих встреч.